Всем привет, с вами портал unipack.ru, и сегодня у нас новость как бы не про дизайн, но вот получилось, что про дизайн. Косметическая линия Balет представила свои новинки. В общем, они представили 3 крема, это какие-то противовозрастные, ухаживающие и так далее, но меня-то больше всего заинтересовала упаковка. Блин, это просто взрыв мозга, потому что, нереально вот от крема вот такого прийти вот к такому. Да, вот, знаете, могут, когда хотят. И вообще раньше Балет, он продавался в киосках и ларьках, потому что туба была алюминиевая, дизайн был, в принципе, ужасненький такой, страшненький. А вот сейчас я просто смотрю и, знаете, вот не стыдно в Магнит Косметик уже с таким дизайном-то зайти. Вот что, знаете, дизайн делает с продуктом. Вот просто из товара, который в киосках продается, можно, вот в магазин какой-нибудь, типа Магнит Косметика, я не знаю, как они называются все, но выглядит реально круто и прям вообще, вот те, кто сделали такой редизайн, они прям молодцы. Ну а, собственно, что же это за крема, давайте поговорим об этом. Это крем для anti-age, видимо, противовозрастной уход за лицом. Люминайзер, не знаю, что такое, ДД-крем, тоже без понятия. И все эти 3 новинки дополнили действующую линейку Декор. Вот вы не знали, что у них редизайн такой произошел, а теперь знаете. В общем, вот такая новость. Если вы поставите довольно много лайков, довольно много комментариев, и вот подпишитесь на канал, то я думаю, мы купим этот крем и намажем его там на руки и посмотрим, не будет ли он растекаться, плавиться или так далее, что происходило с его прошлым воплощением из Советского Союза. Потому что вот этот крем, я думаю, он уже не в ларьках будет продаваться. Вот такая вот новость. И, в общем, комментарий я жду и лайк по-братски. Вот, все, спасибо за просмотр. Подпишись и напиши, хочешь узнать продолжение всей этой истории или нет. Все, пока.